Скажи, где силы найти, чтобы проделить наш рай. Просто дай мне уйти. Эту роль я доиграл. Это прикольно. Вот и все, пришел в финал. Масенька котика, такой ты Эту роль я доиграл, скажи, где силы найти? Вот и все, пришел финал. Л, л, финал Ле, ю, ю, Привет, люди, привет. Хоть кто-то зашел сюда, наконец-то. Да, я вас ждал. Вас всем Привет. Заря, будем немного расслабляться и смотреть, какие есть получающие бедосики, пить вкусный чай. Да, скоро пойду. Мне двадцать три. Спасибо за вопрос. Ахикито, спасибо за вопрос. Korea what do you mean Mariona can you write English please I don't understand what is mean truth Да он, да, Илья? Я думал, что так заметно, конечно, Я но да. и скрываются, ну да. Что за Гигабайт? Классический, классический. Ты Укр, да, я. я украинец. I'm Ukrainian guy, you know. You feel me? Ах, точнее. Привет, чувак, Абубак. Привет, салам. Валейкум ассалам. Кузин. Надил. о правильно. Не знаю, что это значит. Эфиры. Поки что не собираю, не нашел донаты. Кто хочет задонатить меня на жизнь, безработному блогеру, может это сделать. Я буду благодарный. Башкири, класс. Имя Дима. Рост, фамилия. Вес. Рост постоянный. Вес имею. Семейные положения сверху. Ясно я. Имя Криштиано Рональдо. Слишком мишка. Слышу. Да, я из Украины. Не, не знаю, что это такое. Самирушка, это что -то... Ты цыган, не Александр, не цыган. Хотя все как на татара похож. Правильно, но ну, что правильно? Ясно. Не, я ушел с работы. Кто познал жизнь я и на работе, и на работе? И ну, то он мне уже не надо, Иван. Что по обоим? Итальянский 2000 долларов стоит. Вива Италия. Че? Mm -hmm. Коли понимаешь, что обои дороже, чем хата, да? Где думаешь працювати? Думаю, вообще не працювати. Я скажу, кто познал жизнь, тот э, не работает. У меня вообще классная посада была, я главный специалист отдела был. Мужик, спасибо. Да, я был главный виз... специалист специалист безопасности харчевых продуктов. you know, я был вообще как крутым пацаном. У меня был такой корешок, где типа указывает, что я крутый пацан. Я его сдал. Потому что так надо было. Ты хочешь развивать свой блог? Конечно. Естественно, Иван. Жира есть, да, аж две. Вот, это четкие. Ого, мобайл легенда, ты о чем вообще, Абубакр? Люди, перезапущу трансляцию, Заходьте за... мобайл легенда. Да я не играю в игры. Сколько учился крутить четкие? Где-то полгода. Я за учился, я уже на двух умею крутить вертолеты, да. Я даже учусь скидывать на третий палец. То есть вот так делать типа. Трудно, трудно скидывать на третий палец. в обычку. Что в смысле? Да я не играю в игры вообще. Ну, то есть на двух я уже можно не задумываюсь крутить, то есть что-то там говорить, дивиться. А на третий палец, ну, трудно. Надо прям очень крепко напрягать мозги, чтобы на третий палец скинуть. Это не так просто. Но я хочу научиться на всех четырех, чтобы скидывать на все четыре пальца. Так уже вот, вообще. Это вверх. То есть вверх э, крутил учеток Считается, что ты ими владел, э, про работу кинул. Нет. Ну, то есть, э, я, ты понял, Иван, я уже могу себе обеспечить и без работы, слава Богу. Сколько лет тебе? Мне 23. То есть, я не обеднил вот этого. Ну, как, обеднил, конечно, но не настолько. То есть, что мне надо, я могу себе позволить. Тренировки надо, да? Да. То люди. Спонсорство я 35 гривен. Если вы хотите поддержать меня, как блогера, дать толчок каналу, в тебе чика я. Не, немає, Александр. Я одинокий мужчина в самом суку. Вставайте спонсорами. 35 гривен в месяц. Это всего лишь чашка кофе. Я буду очень рад. Причем там есть 60 роликов для спонсоров. Я выпускаю некоторые ролики для спонсоров, какие там более интимные, скажем. Ну, стараюсь, стараюсь, да. Мужик, але, чё, чё, че... Ілья Р. Я вам скажу, блогер не легкая бачите, днями в ефірі сижу, відео, короткі ролики, ефіри. Це, це теж трудно. Це теж робота я випускаю в день очень много контента. Люди, перезаходимо в нову трансляцію, погнали.